Небольшой обзор касательно подушки правой, крепление двигателя на Solaris и Kia Rio. Так вот эта подушка ставится. Бывает проблема с непонятным стуком. Кажется, что это стук в подвеске. Бывает при проезде лежачих полицейских этот стук вылазит, на кочках, либо при вращении рулем вправо-влево. Что происходит? Вот эта опора, она гидравлическая, внутри жидкость находится. Если вдруг она вытекает, вот здесь начинается люфт. И этот люфт дает о себе знать вот таким вот образом. То есть не сразу дефектуют эти вещи, потому что не все знают об этом. Но эта опора гидравлическая. Если вы столкнулись с тем, что на подъемнике не могут определить причину стука, не лезьте сразу менять насос ГУРа, рейку. В ходовке все просмотрели, посмотрите вот эту подушку. Деталь недорогая, но при пробегах где-то за 200 тысяч она бывает уже подтекает и напоминает о себе. Всем спасибо за просмотр.